Жаш балдар температура жетсе дайра бериштин кереги жок. Таманына сыйпап койсок температура түшүрөт. Анан эгерде жөтөлсө, пневмония болсо, жөтөлүп же болбосо мемеден көкүрөгү кыйылдап калса, көкүрөктүн астки тарабына, аркы тарабына сыйпап койсок, бул полностью ушул эмеге дагы жакшы. Здравствуйте, дорогие друзья! Я хочу предложить вам продукцию компании «Эрзак». Это продукты изготовлены из трав, без лишних и без химии. У меня на левой стороне головы совсем выпали волосы. Когда я стала мыть волосы шампунем «Эрзак», у меня на левой стороне головы выросли волосы и стали темнее. Можете посмотреть на мою голову. У меня было сильное повышенное давление и много сахара в крови. Я стала пить в капсул грипп рейши. У меня давление нормализовалось, сахара стало меньше в крови. Грипп рейши лечит многие болезни. Главное, желудочно-кишечный тракт, болезни сердца и уменьшает приступы астмы. Если у вас болит голова, ломит руки, ноги, поясницу, можете помазать кремом, массажным кремом. Помажьте массажным кремом больное место, боль сразу утихает. Вот жидкость банио против 14 видов грибков, вирусов и бактерий. Убивает тараканов, мошек, комаров и моль. Можете пользоваться при цистите и геморрое. А вот порошки стиральные. Этот порошок для белого белья, этот порошок для цветного белья. Если вы постираете свое белье этими порошками, ваше белье станет как новое. Я пью еще кофе 4 в 1, без сахара. Это кофе нормализует давление, помогает похудению и улучшает общее состояние. Я рекомендую, кто заботится о своем здоровье, пользоваться продукцией компании «Эрзак».